давно. Они носят перчатки, скрывая на коже следы отпечатки лилового цвета от чьих-нибудь пальцев бесцеремонных в иной ситуации. Они опасаются солнца в зените. Обычно, надев толстый вязаный свитер, выходят из дома по лунной дорожке пройтись и не любят, когда понарошку. Они уязвимы, они интересны и будьте чутки и внимательны, если вы их приручили. Они не похожи на всех остальных. Они чувствуют кожу. Друзья, ваши аплодисменты, прекрасное выступление.